Господа ветров и бездны, что правили парусами задолго до звезд, услышьте капитана этого судна. Пусть космос помнит, мы шли не крадучись, не на коленях и не молча, по всем сторонам кон компаса, по ветру, которого нет, и по звездам, что все видят. Не прошу тихого пути, штиль губит быстрее шторма. Дайте корпусу крепость, рукам твердость, а сердцам не дрогнуть раньше времени. Капитан последний покидает судно. Это не обещание, это угроза. Так что держитесь, не за удачу, за поручни. К прыжку готовы? Тогда сожри нас, бездна! I give